Майже 20% – це є доволі високий показник готовності взяти участь в тих чи інших оборонних діях. Нагадуємо контекст, що в травні 2021 року теж були наслідки певного можливого потенційного вторгнення, була ескалація. Хочу звернути увагу на один з коментарів, що жінка сказала: я, наприклад, якщо що буде там чимось допомагати, щось підносити, насправді поняття взяти додати посильну допомогу в оборонних діях, якраз означає те, що Різні люди дивляться на це питання по-різному. Хтось це асоціює з тим, що буде, наприклад, там підносити медикаменти, хтось це асоціює з тим, що буде там надавати якусь там грошову підтримку, чи є, там якісь ресурси там збройним силам України, а хтось асоціює з тим, що він піде до військомату і стане там на військовий облік і піде власне там оборони ситуація в кожному місті вона унікальна і надо розуміти, що ті міста і жителі тих крадов, які знаходяться... дальше от войны, от линии фронта или от оккупированных территорий, и в которых, в тех городах, допустим, меньшее количество перемещенных жителей, то есть они, в принципе, о войне могут только ну, слышать или знать благодаря там, телевизору. Да, то есть у них нет да, личного опыта. Вот, но те жители или в тех городах, где жители имеют непосредственный опыт либо оккупации, как мы знаем, Мариуполь, Северодонецк или или те, те жители городов, где очень много присутствует военных или внутренне перемещенных лиц. Это в том числе, кстати, и Харьков, ну и также Запорожье, Днепр. Вот а там люди понимают, что есть все-таки какие-то ограничения где они, вне зависимости от своих желаний, уже никак этому ну, ситуации помочь, как не могут. Они более реалистично оценивают, какой вклад они могут сделать для для обороны страны. У нас, как я сказал, аналитика она идет постоянно, Пасти. и один отчет и доклад он был в 2018 году. Здесь ситуация не меняется. В этом плане постоянный вот показатель, который около 20%, процентов, он ну, так так, так и остается, и... да. То есть есть определенный, можно сказать, пласт людей, которые готовы принять значит, участие. Что меняется, меняются показатели, связанные с, вот, с неготовностью или с не... не... неопределенностью. Да, да, вот угу. там меняется.